Как он так сделал? Вот если у них это Все что? Боже, бедный парень. За что он его так? Он совсем больной? Ой, блядь. Ой. Что такое? Держи. Ёбнуться, а. Вот это мы засняли. Не смотри, Саша, не смотри. Смотри, поехали. Подожди, Живой. Помощь нужна. Пьяный или что? Саша. Ёб же ж твою мать. Долбоёбка, блядь! Мандюкс наш работает. Охуярит, кто здесь? Бля, ёбаный рот, бля. Тебя-то не задел. Славе, не, охуярит. Пиздец. Он что, не видел, что ли? Ёбаный рот, спешил. Подушки сработали, нахуй. Блядь! Ехал?
Пиздец. Сильно приехали-то? Ёшкин кот, ну блин, вот, ДТП. а это Форд виноват. Куда жался-то? Вот куда лез ты? Не Форд Варин виноват, то сзади, тот и виноват. Белая виновата. Куда несся, видит, что стоит. Парни, ДТП, тормозим на мосту, ДТП. То, что может спасти наш несчастный народ. Поскольку наш несчастный народ, в общем, в основной массе своей забил на спорт окончательно. Готов к труду и обороне. Pretty good, pretty good. Well, me, Trav, you know I got hair now. I went to the North Atlanta Hair Restoration. And SunTrust. Why didn't you stop? Yes, it was me. Me. Honestly, I had no idea. Охуеть! Он уснул, ты видел? Он... Блядь, ты еблан какой нахуй, сука, что ты делаешь, тварь? Ёбаный в рот, нахуй. Fucking shit. Ебаный придурак. Тех, кто сел недавно, вот об этом человеке. И хозяин прислал авторитетом портрет резидента. Нужно
Что он делает-то? Он же пьяный. Если он уходит в атаку, если он приходит туда, да, получает заплату, получает нормальную перспективу, слетает он или нет. Потому что ты очередной раз пошел, да. День рождения есть.